Нужно одеть самое красивое платье, красивые туфельки, красивое ожерелье, красивую корону, накрасить ногти, накрасить губки. Нарядное платье, красивую одежду. Надо думать не как все и выделяться. А как? Ну, в костюм снегиря. Платье, туфельки, корону. Накрасить ногти, прическу сделать, платье, корону, туфельки. Рубашка новогодняя, колготы новогодние, босоножки новогодние, шапка новогодняя. Чтобы быть самым нарядным на празднике, надо одеть яркое платье, чтобы там все были яркие цвета, чтобы там не было никаких темных цветов, а то будет невеселое платье. Надо одеть праздничное платье с блестками и красивые туфельки. Они должны быть цвета голубого, синего, белого. Я думаю, быть самым нарядным на новогоднем празднике надо быть в костюме Деда Мороза, потому что Дед Мороз самый главный на этом празднике. Я бы одела Снегурочке одежду. Новогоднюю шапку, новогодние штаны, и чтобы были всегда рады дети. Платье зеленое. Нужно одеть красивый яркий костюм и нужно хорошее настроение. Можно одеть рубашку и какой-то новогодний костюм. Но самое важное быть собой и главное, чтобы тебе было весело.